Всем привет! Вы на канале Реальная политика. Америка ошарашена. Русские порвались в клочья американцев 1 на 1. Небольшая просьба, если вам понравится наше видео, поддержите его лайком и подпиской на канал. Ну а мы переходим к теме выпуска. Военные любой страны считают себя отважными ребятами и всякий раз не упускают возможность продемонстрировать свою силу. Пусть не в реальном бою, но быть круче остальных желает каждая армия. Даже такая, как у самого маленького государства на земле, Ватикана, население 1000 человек, численность которой составляет всего 100 швейцарских гвардейцев, демонстрирует свою мощь во время церемониальных парадов. Что уж говорить об армии Соединенных Штатов, которая позиционирует себя как сильнейшая армия в мире, а ее военнослужащие считают себя непревзойденными, что и стараются всякий раз продемонстрировать. Нет слов, ас армии действительно обладает внушительной мощью, что при военном бюджете в 750 миллиарда долларов, больше, чем у первой десятки стран, по расходам на оборону вместе взятых, и неудивительно, да и ее численность в 1,4 миллиона человек занимает третью строку в списке самых милитаризованных стран мира. Американцы привыкли своей военной силой гордиться и всячески ее демонстрировать. Правда, это не всегда успешно получается, особенно когда дело доходит до концертных выступлений перед армией России, военнослужащие которой не желают довольствоваться ролью зрителей и сами поднимаются на сцену. Не будем вспоминать события времен Корейской 1950-1953 ГГ и Вьетнамской 1964-1975 ГГ войн, когда русским, армии Советского Союза, и американским военнослужащим доводилось сталкиваться в открытом бою, большей частью воздушном. Нынешняя точка соприкосновения армии России и Соединенных Штатов находится в Сирии, где каждая из них старается продемонстрировать стальные мускулы. Боевые действия, понятное дело, не ведутся, но без конфликтных ситуаций не обходится, что объяснимо разными интересами и поставленными задачами. Стычки на дорогах в Сирии происходят достаточно регулярно, несмотря на взаимные договоренности командований российской группировки и американского контингента в этой стране. Памятен и недавний эпизод с тараном БТР-80 о бронеавтомобиле МРАП с надписью «АС Арми» на борту, который попытался остановить российскую патрульную бронегруппу на северо-востоке Сирии. Стороны обменялись взаимными обвинениями. У американцев пострадали 4 военнослужащих, но вновь договорились о неприменении силы и поддержке контактов по установленным каналам связи, дабы избежать подобных инцидентов. Однако американские военные не успокоились и решили отомстить наглым русским за тот эпизод. В общем, решили проучить и продемонстрировать свое преимущество. В ряде американских СМИ появились сообщения под заголовками типа «США в Сирии готовят массовую зачистку русских военных. Мы не можем позволить запугать нас». И так далее. СМИ тогда цитировали издание Chicago Tribune, заявившее, что американские силы на территории Сирии предприняли несколько попыток атаковать российских военных на подконтрольной территории, что должно стать рефлекторным ответом на таран американского бронеавтомобиля. При этом месть выражается прежде всего через атаки со стороны СДС, курдские отряды сирийских демократических сил, поддерживаемые США, вероятное минирование территории и прочее. Попытались американцы проучить русских и собственными силами. Что на самом деле произошло в Сирии во время показательной порки, неизвестно. По крайней мере, Минобороны РФ никаких заявлений по этому поводу не делала и о недружественных действиях военнослужащих США не сообщала. А вот американские СМИ написали, что 10 сентября армия США попыталась атаковать Россию в учебных целях, однако несогласованные действия командования привели к фиаско. Ну, с провалом все понятно. Но вот что значит учебная атака. Несовместные же маневры проводятся в Сирии. Если проанализировать публикацию в издании Defense News, которая опубликовала это сообщение, то попытка атаковать в учебных целях имела место быть, однако она провалилась еще до ее начала. Обозреватель этого издания Валерий Инсинна, крутая, к слову, Girls в области познаний о военно-воздушных операциях США, делает в своей статье упор на то,
что система управления военными действиями Advanced Battle Management System (ABMS) еще не в полной мере нашла практическое применение. Понимая, что эта ABMS предназначена для управления боевыми действиями именно ВВС США, речь могла идти о противодействии русским с использованием авиации, скорее всего беспилотников, которые должны были либо поразить цели. Американцы хотели в очередной раз остановить патрульную бронегруппу, либо посредством разведданных нацелить на колонну сухопутные подразделения. Что-то пошло не так у продвинутых американских военных с попыткой учебной атаки. То ли кнопочки на современных компьютерах со стильными графическими интерфейсами залипли, то ли, как утверждает эксперт Инсинна, военнослужащие США еще не полностью перешли на передовые технологии, то ли отсутствует слаженность и командная работа. Можно еще, конечно, предположить, что руку к этому провалу приложили и российские средства РЭП, а также переносные комплексы противодействия дронам. Однако американцы на них в данном случае не ссылаются. Итог операции военных США плачевен. Даже действуя по заранее отработанному сценарию, во время учебной атаки армия попросту растерялась и не понимала, что делать, констатирует Defense News. Армия США приучена действовать по инструкции, и если что-то с ней не совпадает в реальных боевых действиях, то американские военнослужащие просто теряются и не знают, что им предпринять. Образно говоря, зависают и пытаются нажать на клавиатуре на F5, чтобы перезагрузиться. Вся крутизна сразу теряется, если пропала связь или нет четкой команды на дальнейшие действия. Нынешняя ситуация с учебной атакой в Сирии – характерный пример для американцев, которые банально провалили на начальном этапе боевую операцию по причине плохой связи и отсутствия взаимодействия между разными подразделениями. А русские, которых они собирались проучить, спокойно покатили себе дальше, может даже не догадавшись, какая месть их поджидала. И уж точно не стали бы запрашивать, как действовать дальше в случае возникновения преграды на пути, на таран, так на таран. Это тактика российской армии – действовать, как Бог на душу положит. Немного безбашенно, как придется, главное ввязаться в драку, а там посмотрим. Здесь можно вспомнить события так называемой пятидневной войны в августе 2008 года, операции вооруженных сил РФ по принуждению Грузии к миру. Грузинскую армию длительное время муштровали американские военные инструкторы, которые лепили ее по своему образу и подобию. В боевом наставлении армии США, например, четко прописана ситуация столкновения при наступлении с огневой точкой противника, с пулеметом или с вооруженным отрядом. Следует остановиться или отойти на безопасное расстояние, связаться со штабом, передать координаты и вызвать огонь поддержки. Потом, получив подкрепление, продолжить выполнение задания. Именно так грузинские военные в Южной Осетии и поступали. Результат известен, отбросили едва ли не до самого Тбилиси. Как действовала российская армия? Был получен приказ войти в занятый грузинами Цхинвал. Тактическая батальонная группа, в составе которой насчитывалось 30 БМП, усиленные танковой ротой, при поддержке артиллерийской батареи, отправилась вытеснять превосходящую на тот момент по силе грузинскую армию. Зная при этом, что со стороны Гори выдвигается грузинская танковая колонна численностью до 70 бронированных машин. И если пехота натыкалась на пулемет или танк противника, то сразу старалась их уничтожить своими силами. Если бы генерал Анатолий Хрулев ждал подхода основных сил 58-й армии, а не сразу ввязался в драку, то ситуация могла бы сложиться совсем иначе. Грузинские танки дошли бы до Рокского туннеля. В Сирии российская армия тоже действует по принципу: если приказ получен, то его надо выполнять, а не смотреть на обстоятельства и не сетовать, как американцы, что компьютеры не той системы. Американский публицист Питер Сучиу в журнале The National Interest опубликовал статью, в которой объясняется настороженное отношение России к НАТО. Он подчеркнул, что РФ часто фиксирует повышенную военную активность Альянса у своих границ, что не может не увеличивать тревожность. По словам Сучиу, Россия сейчас более уязвима, чем другие страны бывшего социалистического лагеря Восточной Европы, которые уже вошли в состав НАТО. Кроме того, аналитик обратил внимание на историю России.
Он отметил, что на протяжении столетий стране приходилось отбиваться от западных держав, будь то Германия, Швеция, Польша, Франция и даже США. В связи с этим, по мнению Сучиу, усиление армии и флота со стороны РФ является вполне закономерным явлением. Впрочем, в России расширение военной активности НАТО действительно вызывает беспокойство. В частности, начальник Главного оперативного управления Генштаба ВС РФ, генерал-полковник Сергей Руцкий, рассказывал, что за апрель-май в разы увеличилось количество полетов американских стратегических бомбардировщиков, которые летают возле российских границ. Кроме того, военная активность НАТО, по словам Руцкого, увеличилась и в Арктике. Ранее обеспокоенность вызвало появление военных кораблей Альянса в Баренцевом море. Бывший командующий Северным флотом адмирал Вячеслав Попов назвал это угрозой для России. Он отметил, что любое проявление военной силы у границ страны расценивается как угроза безопасности РФ, впоследствии же корабли НАТО ушли из вод Баренцева моря.